Все это первую, ну, изоляцию все поклеил. Сейчас останется только везде кантик пройти, сделать бордюр, чтобы было как в ванне. Вот, все запаял. Всем привет! Снова утро, снова солнце, снова жара. Не витринки, блин, тут. А мне заливать сейчас вот это все. 7 потов. Ну, что делать? Надо. Ладненько, погнали. Залил вчера вот всю террасу. Так вот получилось.
Вот что получилось. Короче, здесь кладку закончил на уровне террасы. Вот здесь будет потом, когда спальня, здесь будет вход на балкон. Сразу же. Вот сам балкон будет. Там вот слив, все проверил, вода четко с территории уходит. Здесь внизу пробита дырка. Потом я туда, когда будет отделка, буду ставить ПВЦ трубку, чтобы все четко, не сырел блок, ничего, а через трубку проходила вода туда. Вот. Теперь мне надо будет все это, все вот это с обратной стороны сейчас замазать. Я взял на первый слой просто клей для наружных работ. И вот промазать это надо. Потом это все будем заштукатурить декоративной штукатурочкой в цвет. И здесь также. Тут еще уголки, все надо равнять еще буду. Потом подкидывать раствором. Тут также. Здесь подклею. Все еще подделается. И также буду замазывать плоскость белым. Грунтовать буду. Фу, жара. Все, вот так вот терраса получилось. Говорю, вот там я бы делал бы декоративные блоки, но тут, когда соседи эти, они начинают выпендриваться, короче, почему в их территорию, там, короче, эти блоки. Ну, короче, я уже сразу же сделал закрытыми кирпичами и несущими блоками эту террасу, потому что, как я уже говорил уже до этого, что здесь будет потом спальня, поэтому, чтобы зачем деньги лишние выкидывать, я уже сразу из несущего блока поставил, облагородим эти бордюры, и будет у людей культурная терраса, и смогут они спокойно загорать. А потом, когда надо будет, скажешь, построить спальню, мы верхушечку, шляпочку собьем, там декоративную, то и все, и будем продолжать блоки, и все. Как-то так. Ладно, погнали мазюкать. Фу, жара. О. Вот я промазал там, потом оттуда снизу остальное домажу. Вот это. А сейчас здесь это чуть подсохнет, я примою мочалочкой. Тут я долеплю и вот, короче, вот так вот чуть облагородим. Сейчас вот кумекую, как вот эту сторону сделать. Эх, вот думаю, как это сделать. Вроде как есть мысля, надо пробовать. Ладно, попробую, потом, если что, покажу.